Бабушка, а расскажи мне какую-нибудь сказку. У удмуртов есть одна очень красивая легенда про старую мудрую сосну. Звали ее Мудор-Кыс, мать леса. Когда-то давно в лесу жила старая мудрая сосна. С нее начинался лес, а может быть и сама земля. Сосна подпирала небо, чтобы оно не упало на землю. Солнце отдыхало на ее ветвях, из-под ее корней нарождался робкий родник, чтобы потом превратиться в могучую реку. Издалека приходили люди, чтобы поклониться Мудор-Кыс. А кто такой Инмар? Инмар – это главное божество удмуртского народа, создатель земли и всего сущего, что населяет земли. Он был тружеником и старался, чтобы наши земли год от года становились только краше, земли плодороднее, пруды и реки глубокими, чтобы в них водилось много рыбы, а в лесах – дичи, чтобы люди ни в чем не знали нужды. Пойдешь в лес, а там ягод видимо-невидимо, грибы под каждым деревом росли. С пустыми руками никогда из леса не уходили. Даже подумать страшно, как много потрудился Инмар, создавая все живое на земле. Не мудрено, что он устал и решил отдохнуть после таких трудов. А дальше что было? Отправился Инмар на свое белое облако вздремнуть и на время забыл про род людской. Проснулся Инмар от того, что кто-то стал звать его и просить о помощи. Это были мольбы священной сосны. Поведала она ему о том, что не все ладно на земле. Люди перестали беречь созданный им мир, молиться богам. Осты, Инмаре, осты, велич баджим мусо Инмаре. О, Бог Инмар, великий, светлоликий, не все ладно на земле. Люди перестали беречь созданный тобой мир. Болота осушаются, реки мелеют, засоряются, родники пропадают, леса вырубаются. Звери лесные ушли в непроходимые чащи, прячутся от рода людского. Никому нет ни покоя, ни почтения. О, горе нам! Помоги, светлоликий Инмар! Образуй удмуртский народ! Спаси его земли от разрушения! И тогда созвал он на совет верховных божеств. Куась, ты повелитель погоды и стихии, на крыльях ветра быстрого явись передо мной. Что случилось? Ты звал меня? Лети и скажи всем нашим братьям и сестрам, что я хочу созвать совет.
О бог Инмар, я Инважо, повелительница лугов и полей. Сделаю так, что люди больше не увидят хорошее пастбище. Я Кылдысин, покровитель земледелия. Больше не буду жить среди людей, и тогда удача отвернется от них, и они не будут собирать богатые урожаи. А я Инву, дух лесных ручьев и родников. Спрячу подальше лечебные источники. Я нашлю на землю суховей, пусть и сушат их посевы. Пусть будет так отныне и во веки веков. Разгневался тогда Инмар на удмуртский народ и наслал страшную засуху. Голод начался кругом, поля выгорели, реки обмелели, дичь ушла. И вспомнили тогда старейшины о боге Инмаре. Собрали они с каждого варшуда подношения и отправили самых умных и работящих людей к священной сосне, где стали молить Бога о прощении. Осте Инмаре осте, вылыш баджим мусо Инмаре, вылыш югытта дюе кылчине, иневуэ воршуде. Инмар, великий светоликий, Кылдысин, Инву, Варшут. Так же, как я тебя с целым караваем, с наполненными яствами чашами и спрашиваю, вопрошаю, так же и ты спаси, сохрани. Когда на охоту выхожу, собака моя, зверя гонящая, да достанет его лапой, да дотянется до него носом. Когда в лес пойду, дай мне вынимать из моих капканов силков тех, у кого хвосты пушисты. Большего и спросить не знаю. Сам уж рассуди, не спошли, великий Инмар, Кылдысин, Инву, Варшут. Простил их Инмар, но в назидание заставил их самих заботиться о своих землях. Если раньше рожь была кустистой и высокой-превысокой, то теперь колос только сверху наливался, чтобы люди не забывали о богах, любили и почитали их.
Баджим Инмаре, тоне куришкомон, пичи адями. Милемыс палентиме дорчос, шутем шугулон, шильтел, дейкыл, котон мыжгон, езорнен тыл, чер тыл пуно висен, то начиды коже, карусалытке. О, великий Инмар! К тебе обращаюсь я, человек малый и немощный. Пусть жизнь нашу обходит стороной голод и холод, град и молнии, пожары и моры. Если б так ты сделал! Пічі адямі, тон луїт гурижлечно джужит, тут вулечно кужмит, тынит важичкомон, каттеммем номыр карыны богатыштет, Инмар. О, маленький человек, который стал великим и всемогущим, к тебе обращаюсь я, твой Инмар, который теперь уже ничего не сможет. Теперь уже все зависит от тебя, и потому заклинаю тебя. Сделай так, чтоб в реках плескалась рыба, в лесах жили звери, чтоб в небе пели птицы, чтоб трава росла зеленой, чтобы небо оставалось голубым, а солнце добрым, чтобы смеялись всегда дети и улыбались матери. Сделай так, заклинаю тебя. Я устал от тебя, человек. Ухожу. Оставляю тебя наедине с собою, с твоей совестью, человек. Адямиос, ес кадьес калыкьос, Алино, даурьосуном вунетеле, ашмёс вордышким дунье, адямилуне. Люди, отныне и во веки веков не забудем о том, что каждый из нас рожден и должен быть человеком, добрым, умным и милосердным. А еще хочу сказать вам в назидание: не надо стыдиться своих корней, любите свой отчий край, заботьтесь о нем, как заботились бы о своем отце и матери. И тогда на вас снизойдет благодать и счастливая жизнь для всего удмуртского народа.